Какой самый вкусный способ съесть жидкую конфету? Что ж, долгое время считали, что нет ничего прекраснее жидкой конфеты на разъедающий язык скрутки кислых ленточек. Хотя в целом, эта ягодная жижа делает вкуснее вообще все, что угодно. Даже если на завтрак у вас горсть соленой лакрицы с морковной запеканкой. Но мало кто знает, что если оставить жидкую конфету в холодильнике, то через пару часов она загустеет и по структуре будет похожа на мягкий пластилин или слайм. Кстати, вкус в холодном состоянии становится более насыщенным, а если заранее перелить все в небольшую бутылочку, то можно сделать даже мармеладные роллы с кислой ягодной начинкой вместо Филадельфии. Кто захотел попробовать, вы знаете, где их найти, в наших соцсетях или на сайте.